20 сентября 2016 года. Этот день объявлен Днем Всемирного студенческого спорта. В этот день мы решили провести матчевую встречу по волейболу, учитывая наши огромные традиции в строительной академии, в которой было много выдающихся спортсменов, именно волейболистов. Наша сборная Академия встречается сегодня в матчевой встрече со сборной Днепропетровского областного спортивного интерната. Это кузница кадров для нашей волейбольной команды Суперлиги. В перерывах между партнерами проведено показательное выступление в эстетической гимнастике. спортсменки покажут нам сегодня этот прекрасный вид спорта, который мы планируем организовать в сборной академии и на базе ее развивать ну, до тех спортивных вершин, которые нам удастся. Мы надеемся все-таки, что у нас но и высокие спортивные достижения. С праздником, дорогие студенты, с этим прекрасным спортивным праздником, который мы для вас организовали, и до новых встреч!